квартира в апартаментах посуточно со 2 июля по 8 августа. Санузел, ванна акриловая, раковина, фен, бойлер, если вдруг горячий не будет, всегда горячая вода имеется. Санузел, стиральная машина с вертикальной погрузкой, средства для уборки, тряпочки, лоточки. Холодильник, морозильная камера, холодильная камера. Комната, двуспальный диван 1,20 м шириной и кровать 1,60 м на двоих. То есть комфортное размещение 3-4 человек. Телевизор, работающий от интернета, Wi-Fi, сплит-система, пылесос, стол, 3-4 стула, индукционная варочная панель на 2 комфорки, вытяжка, микроволновая свечи, печь, чайник, посуда для индукционной варочной панели, раковина, средства, посуда. Все для размещения 4-3 человек. Вид отсюда открывается на Черное море. Такой вот панорамный вид. Звоните. Стоимость со 2 июля по 8 августа 3500 в сутки. Звоните, пишите. Всем пока-пока.